Знак 50-й параллели Которая проходит через Харьков Харьковские источники утверждают Что Харьков самый крупный город Находящийся на 50-й параллели Но на самом деле Это конечно Преувеличение Ух, Снег как усилился Также здесь находится подарок Киева-Харькову. Скульптура Архангела Михаила, которая была на ляцких воротах, на Крещатике, на Майдане, на залежности. А потом ее решили заменить на новую скульптуру, которая сейчас стоит на ляцких воротах. Но так как эту жалко было куда-то делать. Утилизировать ее подарили Харькову. Знак дружбы Киева и Харькова. Аллея кинозвезд в Харькове. До войны с Россией в Харькове каждую весну проводился фестиваль кинофильмов ⁇ Харьковская сирень ⁇ або Харківський бузок. На цей фестиваль приїздили відомі актори з усього світу. Ну, яким достатньо грошей платили, щоб вони сюди приїжджали. І вони залишили тут свої відбитки рук. так вот появилась вот эта аллея кинозерог. Еще недельку назад, я думаю, здесь было очень красиво. Еще висели листья на деревьях. В этом месте особенно очень красиво. Сад имени Тараса Григоровича Шевченко. осенью очень живописен. Обычно в это время еще в Харькове стояла плюсовая температура. Но этот год показал свой норм. И как 19 апреля выпал обильный снегопад, который повалил очень много деревьев, наломал кучу веток по всему городу. Точно так же 26 октября пошел снег. Коммунальщики активно выкапывают цветы, А вот самый, как утверждается, большой, самый красивый памятник украинскому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченко, який был установлен в Харкове в 30-х роках 20-го столетия. И даже во время гитлеровской оккупации Харькова памятник не был поврежден.